Друзья, всем привет! Рад всех поприветствовать на канале Путь к успеху. Сегодня, с Кириллом работаем. Будем демонтировать дымоход и камин. Вот такой дымоход. Сейчас думаем, как туда залезть. Вот начнем демонтировать, разбирать на кирпичики. Высотник, монтажник полез у нас. Один кирпичик сняли. Опа, второй пошел. Это плохая затея, мне в голову полетит и я упаду к соседям. Мы, тут соорудили так вот лестницы по-интересному. Прикрутили одну доску, уперлись в дымоход. Опасно, очень опасно. Не тряси, она уперлась вот сюда. Я ее... О, все на меня полетело. Давай аккуратнее, давай кирпичи. Блять. Жестко сыпется. Высотник у нас лежит на пейзаже. В общем, так вот расперли в забор. Думаем о безопасности. Здесь так поставили. Одна сторона у нас гуляющая. Ну ничего страшного. Но все-таки будем втроем работать, чтобы не сломать кирпичи, чтобы не спускаться с каждым. Ну, там такие горы у нас. Облака так еще круто выглядят. Дымоход разберем до сюда, до шифера. Придется потом на чердак лезть. На чердаке разбирать. Да, на чердаке-то проще. Что говорить, когда... Результат через 20 минут просто. Вот и все. Солнышко лупит сильно. Доска уже на весу просто-напросто. Уже забыли мы, что такое техника безопасности. Ну и ладно. Карлсон, скажи что-нибудь. Ты что, с ума сошел? Намусорили чуть-чуть. Но это ничего страшного. Ладно, разбираем дальше. Добрались мы до дома. Разобрали уже столичек. Попробовать интересно. Долбили кувалдочкой, решили перфоратором. Слишком много пыли, много грязи. Еще больше будет ярить. Ну сейчас посмотрим, видно будет. Блять, наверное нет, тут надо перфоратор не. Все, перфоратор отмена. Ладно, надо таскать, вывозить. Все это дело. Повезли. Все это дело вывозим сюда. Получилась уже вполне неплохая кучка. Подписываемся на канал, ставим лайки. Взяли аппаратуру немного побольше, как от экскаватора гидромолот. Ну таким-то, да. А вон он весь разошелся. Ага. Ну да, им попроще, конечно, будет, чем кувалда это долбить и вылетает это все дело. Ладно, разбираем дальше. Добрались до основания. До какого-то неопределенного, тоже из кирпича. А здесь замеса прям много было. На дымоход не хватило. На дымоход, да, не хватило, все сюда ушло. Изничтожили мы, в общем. Все до талого. Сделали работу. Нету больше камина. Что вы скажете на этот счет? И
Куда пошел, сюда иди. Алтай. Че, развалил? Поддона 2,5 кирпичей. Тут. А это бетон. Раствор в мешках. Так вот он крошится просто. Все руками. В общем, дорогие друзья, целый кирпич мы сложили сюда. Получилось около 2 поддонов точно. Остальное мы крошеное, да и всякий шлак. Загрузили в тачку. Получилось тоже около 2 тонн. Даже больше. На оси слишком много. Машина просела. Рессоры выровнялись просто-напросто. О, аж выгнулись. Просто жесть. В таком состоянии она была лишь тогда, когда мы загрузили в нее 3,5 тонны. Ну, мы закончили демонтаж камина. В общем, вот такую работку мы за сегодня провернули. Буквально за 5 часов, да? 5-6 часов. Каждый кирпич руками ощущаешь. Прикладки эти всякие. Ну, все, на этом у нас день завершается. Хотя нам еще надо машину разгружать. Это будет тоже веселое мероприятие. Я тоже думать об этом не хочу. Я на сегодня устал. Может завтра, может сегодня. Время покажет. Алтай, что скажи? В общем, дорогие друзья, сегодня следующий день. И мы приняли решение у нас за домом подзасыпать очень огромную яму. И у нас на это ушло много времени, много сил. Сложили кирпич как брусчатку. Сверху присыпали бетончиком, ну и строительным мусором. У нас тут лежали мешочки. Мы привозили здесь, соседи жаловались на вот эти ямы на газоне. Сами подрастаскивали, сами себе засыпали. В общем, сделали добро людям, чтобы они могли парковаться, потому что после зимы тут все размесило. Здесь вообще невозможно было ехать. Ну, я думаю, камера передаст, какая была здесь яма. Представьте, это просто ряд кирпичей и еще плюс насыпь сверху. В общем, такие мы молодцы. Делаем дорогу себе во двор. Осталось сделать парковочку. Вот теми камнями выложен здесь бордюр. И будет вообще по красоте. В общем, вот куда мы дели камин. Точнее, остаток камина. Засыпали ямку чуть-чуть. Приехали в наш любимый автосервис Автолига и увидели такую картину. Вот такая авария была на трехтоннике. Просто загнула конкретно раму, и причем не в одном месте, а в нескольких. Просто жестко. Просто жесть. Вот будка от этой машины трехтонной. Серьги загнуло. Все позагибало. Что ты мне отправишь? Вот это? На ютубе посмотришь. Это на ютубе будет. О, жестко, конечно, жестко. Да. Вот это выгнуло, так выгнуло. Мост с рессорами просто на телегу на какую-нибудь цепануть, и можно грузить по 2-3 тонны.
Вот новая рама будет. Ну как, новая. Удар пришелся в это место. Разорвало просто. Такие пироги. Жестко. Даже кабина слетела с катушек. Разборка рессор, чтобы открутить балку от рамы. На этом грузовике тоже предстоит рессоры все поменять. Можно и эту также. Да, давай прям здесь рядышком поставим, расчехрыжим ее тут. И нормально будет. А где кабина? Вот она, да? Да. Просто показать ребятам, что произошло с кабиной. С кабиной просто произошло нечто. Вот, во-первых, стойки так увело. Да, тут подфарник просто смяло туда. Явно водитель пострадал. Это стопудово, потому что руль вот ушуршал как. Просто жесть. Аж галош потерял. Хоть подушка сработала. Да. Вот это авария на грузовике. Этот автосервис занимается даже таким восстановлением. Вот мы лично с Георгием собирали маздочку в этом сервисе. А тут что за шплинтик, да? А тут да, тут шплинтиком. У нас саморезиком сделано. Рулевая тяга. Новая подлиннее, да? Палец выбило. О, там шайбы все слетели, все послетало. Да, новая длиннее, но... А может быть не длиннее, это просто как в гармошку превратилось. Хотя да, длиннее, слушай. Намного причем, практически на метр. О, там даже трубки остались на тормоза. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, вот крепление будки. Вот крюк. В общем, такая авария, ребята. Будьте внимательны на дорогах. В общем, зашли в сервис. Вот чем занимается сварщик. Делает коньки на лесовоз. Нормально. Сейчас будет сваривать. Жилы проваливаешь? Я буду менять эти стороны. Я уже сделал там туда. Они будут типа вставные туда, да? Ну да, они на пальцах вон. Под пальцы. Под пальцы делать все. Сварит и грамотно будет. А где этот лесовоз? Вот там на выезде. А, ну я видел. О, какой музон. Я его в том году уже говорил. А вперед. Это авторские права. Моя коронка. Вперед. Отвечай.